Здравствуйте, друзья! Наконец созрел, чтобы сделать держатель для тисков. Для удобства пользования и большей жесткости крепление у тисков свое. Резцы снимать не нужно. На замену уходит 25 секунд. Основные пластины 10 мм. Направляющая планка крепится двумя шпильками. У нижней нормальное отверстие, а у верхней увеличенное для регулировки. С ослабленными винтами установил тиски по индикатору и затянул их. Затем затянул верхнюю гайку планки. Диаметр прутка 22 мм.
Болты крепления поменял на обычные с наружным шестигранником для доступа сбоку. Ну вот, вроде все. Спасибо за просмотр. Всем удачи.